Волна за волной ударяет в чел утлый и в камень гранита, то тихой и нежной рябью то ластится злобой скрытой, а то с безнадежностью встанет столб смерча, кружась к облакам, и холодом бездны кидает к могучим утеса стопам. Волна за волной набегает от злобы в зеленых отсветах, и бешеной пеной губами ракочет на камень заветный. Утес весь исчечен неровно, печать от столетий заметна. Костры изуверства Нерона, допыток 20 века. Вода солона — это слезы. Отступит в волне своем жалобный волк. Мужая все церковь выносит и ждет жениха своего. Но волны исчезнут, и нет их. Почтимся к утесу пристать, чтоб вечно в обителях неба святыми восславить Христа. 10 мая 1965 года.